Лев Толстой. 10 афоризмов и высказываний. Все счастливые семьи похожи друг на друга. Каждая несчастливая семья несчастлива по-своему. Мы не столько любим людей за то добро, которое они нам сделали, сколько за то добро, которое мы им сделали. Нет величия там, где нет простоты, добра и правды. Ничто так, как труд, не облагораживает человека. Счастье есть удовольствие без раскаяния. Искусство есть заражение чувствами других людей. Простота – необходимое условие прекрасного. Любить – значит жить жизнью того, кого любишь. Старость – самая большая неожиданность в жизни. Одни либералы и эстеты считают меня сумасшедшим или слабоумным, вроде Гоголя. Другие революционеры и радикалы считают меня мистиком, болтуном. Правительственные люди считают меня зловредным революционером. Православные считают меня дьяволом. Если вы знаете другие интересные афоризмы и высказывания Льва Толстого, то напишите их в комментариях. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание и до новых встреч!